пришли на ярмарку и тревога. Капуста 70. То, что нас будут убивать сейчас? Убивать сейчас будут кого? Нас. Боже, яблоко 50 гривен. Да пиздец. А почему картошка? 30, а так 35. 35. 3 килограмма взять, да, будет на 100 гривен. Помидорочки, огурцы 100 гривень. 80 гривен вот и О, здесь лучок, а я на лесном по 70 Нет, брала. Там дешевле, да? да. Боже, что это будет сейчас? Всю ночь бомбили, да? Скоти. Столько горят.

А редиска. Ник�� Груши 100, .ladım. капуста 75. Кажу, так и пачки цибули, но они уже не гадят. Красиво, да? А вот там. Да? Осталось. Осталось только запеканка. Картошка 35 гривен. такие огурцы 50, а такие 40. 100 гривень огурчики, только гладкие по 50. Яблоки вообще 45, бьют рекорды. Уже гнилые продаю. Сало дальше

Красота. Вот каждый хорошо что взял Ай, манго есть. Покажи. Вот так вот. Копчина, свинина. Я а шоколадная, и я звичайно. А шоколадная от свечо она такая. Ну, она такие шоколадные. Она натуральная, но называется шоколадная. Вот на манго. Такая? Або такая? Я бы для себя взяла. А вы смотрите. Ну, хорошо, давайте. Такої или такої? А горная, что я такая Знаете? Это она горна. Вот она горная. И маленькая монетка, вот эта горная. Давайте монетки. Килограмм. 45,50. і 50. и все не знаю. Знаете, это снова почу... О, это правильно. Попробуйте, а потом уже придумайте. Ну, уже добра. Да, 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 кровь, почки, не Так, не цей самый так в... <laughs> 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 Все очищает сало. Да, это петрушки пачку, я бы съел бы.

Ох, перец красивый, по 170. Да, баклажаны девяносто пять, капуста шестьдесят пять, батат девяносто три, может отбой? Нет, нет, я включила бай. По 30 гривен уже. По 100 гривен стало. Голова 25 рублей 100 гривен-то раз. Скорость 140. товаров много и людей тоже. Сто пятьдесят, сто тридцать и сто сало, да? Ага. Ну мы только идем. Тут уже пустые столы. 670 по чем сало? 200 гривен. 120 гривен. Без дачи. По 20 гривен. Все третий закрыли. Сидатки подшипили. Да. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, Сорок такие большущие. Набрала на его. Арбуз пятнадцать. Арбузчик пятнадцать. Ну все равно. Так это семейство как? Это семейство как? 530 530 530 да, 530 530 и 3 ножки 280 вот ребра 200 колбашка 280 50. что по 50? 50. ножка 50, 50. ребро 180 да, Ну, и и 200, 200.

по 200 мяса. Фишки 10 гривен метр. О, можно колбаску делать. Ну, все ясно с мясом. Средняя цена мяса 200 гривен. Да. Сало мое 50 гривен. Да. Спасибо, да. Алене. Да, ему дать, та сама. Ну попробуй, все, трошки до прослойки ближе, попробуйте. Стоит 150 салка. Чем ближе к полудню, тем дешевле. Ой, как ты. Ну, это еще ничего, Вот это.

Мы обошли всю яркость, здесь уже, уже, Лена, ты думаешь, что десь уготел, або по сумах, або здесь вот там уготел. Запросто. Как они это делают? Зайчик. А зайчик какой красивый. Андрея У Минсал 179. Наверное, чушь. И рыбро 229. Там как столько 50 уже? Другие столько 50. На 85. А здесь 32 я выдаю. Чеща. Масса вкусняшки Ой, короб 140 100 80 Тарасики по 100, рыбы полно Базар заканчивается Спасибо, что были со мной, друзья Скоро по Цены, конечно, подняли